Добрый день. Сегодня мы поговорим о дальней дистанции в боксе. Начнем с определения этого понятия. Дальняя дистанция представляет из себя такое расстояние до спортсмена, до боксера, когда вам необходимо сделать какое-то движение, чтобы затянуть сюда. То есть сразу разграничение со средней дистанции. Средняя дистанция, когда мы непосредственно достаем противника до руки на руку. Дальняя дистанция это обязательно движение противника под шаг, подскок, шаг, сюда и так далее. Это дальняя дистанция. Работа на дальней дистанции отличается достаточно сложностью подготовки, потому что здесь нужно учитывать много моментов. Удары летят достаточно прицельно и с большим разгоном. Поэтому эту дальнюю дистанцию отличает тщательная подготовка к любой атаке. То есть, когда мы стоим с партнером нам, обязательно подготовьте атаку. Если я просто пойду в лугу, меня противник просто контратаку будет сильное движение. Поэтому на дальней дистанции я обязан делать раскачивать. Бросаю удары, в дальней дистанции подойти вон, таким образом. Соответственно, для дальней дистанции очень важно движение в ногах. Мы не стоим просто на месте, а нужно постоянно двигаться, раскачивать, берем и И вот такие движения в ногах являются основой Движение на и действий на дальней дистанции. Помимо этого момента на дальней дистанции очень часто приходится использовать джеб. Джеб как с точки зрения прицеливания, так и начало развития любой комбинации потому что при ударе левой руки мы не так сильно раскрываемся. Левая рука при соприкосновении с противника дает нам возможность подготовить последующую силу для атаки. Сразу еще основные ошибки, которые допускают боксеры на дальней дистанции. При работе, например, серии мы очень часто проваливаемся и на переднюю ногу. Если у нас голова переходит в линию переднего колена, то есть здесь в этом положении мы оказываемся чуть изменение под противника. Да? И для того, чтобы уйти назад, нам нужно сначала вернуть две тела назад, в среднее положение, а потом только оттуда выйти. Поэтому при работе четко здесь необходимо контролировать позицию положения переднего колена, чтобы голова не пересекала в визуальном движении. Второй ошибкой работы на дальней дистанции является выход из дистанции. Например, когда я наношу двоечку, левый, ну, правый, противник не отгоняет удар, я выхожу настолько далеко, то, как вообще, что я ухожу вообще за пределы дальней дистанции. Это тоже является системной ошибкой. И для того, чтобы вернуться обратно, мне опять нужно будет использовать различные действия, чтобы дойти к понятным соперникам. Поэтому при работе, например, я его очень вернул, но ну, а провалил, и должен сразу находиться в позиции дальней дистанции. Я должен находиться на таком расстоянии, чтобы я мог достать противника в следующий момент работы на дальней дистанции, который мы хотели сегодня показать, например, работа по номерам. Я начал работать первым номером, практически варианты упражнения. например, я устаю противника на контратаку двоечку, я его право Раз, два, противник контратакует, и я в ответ бью правую прямой. Вот моя работа первым номером. Мой противник сейчас сделает работу второго номера. Я буду атаковать первым номером с дальней дистанции, и Дмитрий после провала будет меня контратаковать пошла контратака в Раз, два, три. Опа, отсюда контратака пошла. Вот работаем на дальней дистанции второго удара Помимо этих моментов, очень важно на дальней дистанции использование ударов в корпус. Очень часто, когда мы боксируем на дальней дистанции, не можем попасть в голову противника. Достаточно важно для длинные удары в корпус. Во-первых, корпус легче достать, во-вторых, попадает в корпус, но несколько дыханий противника. И уже зацепившись за корпус, почувствовать немножко здесь уверенность в себя, мы можем подниматься и переводить удар на голову. То же самое справа. Достать, а сам и мы достали и перевели левую руку на голову. Теперь немножко о подработках. Какие мы делаем для наработки дальней дистанции. Ну, классический вариант является челночное перемещение. И здесь мы рекомендуем использовать такой вариант, например, с левой рукой или справа. По переменной первый номер нам бросает руку плечо или поставь. Такая вот позиционная работа. Мы с определенным навыком, работает именно на дистанция. Да, здесь можно лучше двигаться, противника выбирать свою защиту. Вот такой первый вариант отработки. Второй вариант отработки для того, чтобы формировать правильное боевое мышление Первый номер остается работать также левой рукой, а второй начинает делать защитное движение. То есть теперь я комбинирую. Я начинаю делать половину подставок Оттяжки меня уклонные и не контракатую противника. Выглядит примерно так. При этом я все время стараюсь находиться в дистанции. Не разрывать вот до такого момента. Все время дистанция. Следующая важная наработка, я начинаю контратаковать. То есть противник начинает носить удар, я смотрю, куда он попадает, начинаю проваливать раскачивание на ногах и контратакую любым ударом. Черт которая уже, скажем так, заканчивается формирование боевого мышления в основных моментах, это уже работа с повторной контратакой. Первый номер начинает атаку левой прямой, например. Я проваливаю, объединял. И в повторной контратаке я еще раз выхожу из дистанции. Все это находится. Все это я делал на данной дистанции. Посмотрел куда подарить. самый такой, а, скажем, наслойный вариант обработки данной дистанции, он начинает формировать он начинающих партнеров определенные алгоритмы все эти типа, мышления. Основными вариантами обработки данной дистанции на снарядах является работа на душе с ратяжкой. Здесь достаточно важное движение противника и этап на разручивание тех элементов, которые входят в работу на данной дистанции. Сейчас вот Дмитрий продемонстрирует работу сначала левой передней рукой поддержите может пневматическую группу, в в отжиме. И потом будет потихонечку наращивать контратаку, будет добавлять правую прямую, троечку, бить и так далее. Все это будет проводиться на дальней стадии. такая на она дает очень хорошее представление, имитирует ритм работы в дальней дистанции. Для работы на дальней дистанции очень важно попасть в ритм соперника, не выбиться из него. И как раз работа на такого снаряда она позволяет работать на такой вариант боксирования. Следующим важным снарядом для отработки дальней дистанции является мешок. Сейчас я буду изменять расстояние соперника до удара, до боксера, и боксер постарается держать соперника все время на дальней дистанции. Очень эффективное упражнение для работы дистанции. Поехали сначала, раскачиваем. Задача боксера – держать на дальней дистанции. Третьим важным упражнением в рабочей дистанции является работа на полочке. Здесь очень важно передвижение на ногах и движение дальней дистанции спортсмена. Не так важна сила удара, важна комбинационная и Главная задача удержания на дистанции. Постоянно все мы работаем в движении. Работал на дальней дистанции. Еще раз в качестве резюме основные моменты. Во-первых, хочу сказать, что помимо классных упражнений очень важно отрабатывать дальнюю дистанцию при боксировании с двумя соперниками. Это достаточно сложное упражнение. Здесь боксеры уже высокого уровня должны работать в таком варианте отработки. Когда один соперник работает против него, работают два боксера. Здесь на средней на ближней дистанции боксировать в принципе не получится. Поэтому здесь в любом случае по всему держим дальнюю дистанцию. И еще раз основным моментом, значит, работа на дальней дистанции. Тщательная подготовка атаки первая, контроль за действием противника, контроль за своей дистанцией, чтобы не выходить из нее. Следующий момент, это при работе мы не проваливаемся за линию колена и стараемся повторять атаки для того, чтобы постоянно держать дистанцию. В том числе работая на тяжках и работая на ходе. Здесь тоже очень важно удержать дальнюю дистанцию.